Всем привет! Мы на канале Автобородач. Вам привет, солнечной Сибири. Ко мне приехал Mitsubishi Outlander с 2-литровым двигателем. Двигатель 4B11. У него перезвоны в двигателе, дизелит, что-то с 4-м цилиндром. А что именно, конечно, покажет разборка, но я примерно знаю, что это износ из задиры в 4-м цилиндре, у них болячка у этих двигателей. Это плохо охлаждается и очень мало туда попадает масла, ну, на все детали. Вот этот двигатель, родоначальник двигателя. Этот двигатель очень похож на двигатель корейского производства, точнее слизанные у японцев или купленные, я не знаю. И блок, и головка, короче, все, что есть, только они маленько модифицировали его. Двигатель G4KD, тоже 2 литра. И запчасти взаимозаменяемые, и поршневая, и вал. Ну, вал тут уже маленько облегчен. Распредвалы тоже отличаются, тоже облегчены. Но мы сейчас про другой двигатель. Мы будем делать японский двигатель 4B11. И я приступаю и начинаю все с разборки, снятия аккумулятора, ну, клеммы или самого аккумулятора. Так, вкратце буду опять же показывать, рассказывать. Сниму ГБЦ, сниму лобовину, ну и будем дальше смотреть, что там нужно менять, что там нужно делать, что с поршнями, что с вкладышами, что с валами. Все покажу, все разложу и буду показывать. Что еще? Ну и солью все жидкости, естественно. У него большой расход масла, очень большой. Но была причина еще, ему меняли масло и фильтра. И фильтр, корпус, где должно все плотненько быть, у него была огромная щель между фильтром и фильтрующим корпусом. И туда тянуло, тысяч, наверное, 8 он проездил. Туда тянуло пыль, грязь. Это все происходило летом. Может быть и причина износа цилиндров в этом. Ну, точно я не знаю, но будем смотреть. Двигатели эти выхаживают по 300, по 400 и даже бывает по 500 тысяч. Очень хороший движок. Мощности хватает ему для паркетников, для джипов, а для паркетников. И даже машина выдовая, вся, перед и зад, все тянет. Так что движок путевый. Просто надо было за ним следить. И ну и время. Сейчас посмотрим, сколько на спидометре. Я сам еще не знаю. Может быть, смотано что-то. Так, смотрим. Пробег. А вот что-то вылезло. Так, смотрим. Сколько? 207
207. Ну, скорее всего, смотано, потому что, ну, так, ну все, снимаем. Сейчас послушаем, как он работает. Что за шум, что за грохот. Вот так вот шумит. Еще ролик какой-то свистит. Надо смотреть. Долго не буду гонять, мне разбирать его, чтобы он не был горячим. Все, услышали. Все, приступаю к разборке. А вам приятного просмотра. Ну вот и первую поломку нашел. Отвалился ЕГР. Вон он. Вот что и хлопало. Хозяин жаловался. Бу-бу-бу-бу, блин. Вот он бу-бу-бу-бу заделал. Это же выхлопные газы охлаждаются и перерабатываются. Поэтому вот такая вот первая поломочка. Придется, наверное, трубочку эту брать. Смысл варить ее. И вот она, может, даже и на 4-й цилиндр и реагировала. Пропуски, что там было. Ну, ошибку показывала. И вот, смотрите, какое все черное здесь. Вот так вот. Такая мелочь. И неприятный звук издавала хозяину. Мешала работе. И вон там все черное. Я не знаю, как показать, но там все мыть надо. Умывать, вычищать. Сейчас все сниму, коллектор сниму. Ну и буду откручивать ГБЦ. И, ну, лобовину еще сниму и цепочки. Долго так сливается антифриз, уже замучил. И надо открутить еще выпускной коллектор. Вот так вот отломалось. Вон все черное. Вот отсюда и бубнило. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так что это надо вот такую будет, может, даже на разборе найти. И вот эта часть сидела на герметике. Что-то уже снимали, ставили, я не знаю. Там грязь какая-то. Ну, это не важно, главное, вот трубку надо, короче. Так, ну вот, ребят, еще одна болячка. Масло бежало с коренного. Вот. Добавляются болячки. Ну что, ребята, снял шкив. Вот такая беда. Развалился демпфер на шкиву. И дальше будет разваливаться. Надо менять. Так, ребят, чтобы снять поддон, будет мешать вот этот кронштейн. На него крепится насос кондиционера на 3 болтах. Вот здесь и вот здесь. И вот здесь. Сейчас. Откручиваете в сторону, отводите. И открутить вот здесь болт. Вот он. Вот здесь.
И вот еще один. Ну и вот здесь. Вот он. Вот он. Ага. Я все посрывал. Сейчас сниму и буду снимать поддон. Точнее, откручивать. Так, я вас обманул. Вон еще один болт. Вон там под низом надо залезть и на 12 открутить. Так, ну снял поддон. Вот так вот все выглядит. Все грязное, черное. И тут вопрос. Надо доставать мотор и половинить вот эту часть, чтобы снять вал. Вот штуны-то я сниму, а вот все остальное навряд ли. Все закрыто. Масляный насос. Там есть какая-то стружка небольшая, но это не страшно. Все, разбираю дальше. Сейчас сниму лобовину и буду снимать ГБЦ. Так, снял лобовину. Вот так вот она выглядит. Сальник деревянный. Вот так выглядят цепочки. Сейчас сниму все. Сниму валы. И можно снимать ГБЦ. Ну вот и первые косяки полезли. Открутил бугеля на распредвалах. Вот такой вот серьезный косяк. Причем это тут вкладыш стоит. Так. Вот тут. Тут провернуло вкладыш, что ли? Сожрало его. Не пойму. Так. Как же засветить-то тебя? Ой, бля. Так. Вот так. Вот так задрало, блин. Распредвал. Почему там вкладыш, а тут нету. Его сожрало, что ли? Не пойму. А где стружка тогда бы? О. Да, беда. А тут вкладыш стоит. Так, и чё? И что, и почему его ставили или делали уже ГБЦ? Ничего не пойму. Ну и остальные постели, ой, эти шейки, он тоже подратые. И там он здорово подратын. Ладно, сейчас вытащу, он все в задирах. Да. Хреново.
Так, ребят, здесь вот так вот размазало все. Сейчас покажу. О. Как думаете, из-за чего такое беда? Блять, головку вести на ремонт. А что делать? С валами вообще не знаю, что делать. Да. Так вот. Размазала, блин. Что-то попадало, что ли. Било так. Остальные вроде нормальные. Здесь вкладыш нормальный, блин. Почему тут-то так? Что-то попало, что ли? Тут, наверное, сеточка забилась. Сейчас тоже откручу, посмотрю. Ух ты, ни хрена. Блин, некоторые свободно. Некоторые свободно, а некоторые прикипели. О, затрещало. Ой. Вот единственный болт сухой.
Прокладочка как новенькая. Фух. Сейчас поглядим. Вот 4-й болтается. Задиров. Ну тут выработка. Хорошая выработка в цилиндрах. О, он 4-й болтается. Так. О, этот тоже. О, хорошо. Да, поршневую доставать надо. Тут выработка прям чувствуется. Прям не огневой пояс, где, ну, чуть ниже от этого. Ни хрена себе. И тут также. Сейчас проверну и посмотрим 2-й, 3-й. Так, 2-й, 3-й. О. Ух ты как. Да. Ох. 3-й еще больше. И здесь выработка. Хорошая выработка. Фух. Ну, задиров нету. Нет, вот задир в 4-м. Сейчас. Вот там хороший задир такой. Сейчас поглядим. О. Так. Как посмотреть-то? Там прям ногтем цепляется. Сейчас. Не знаю, будет видно, нет. Так, тут что у нас? А, тут тоже задир. Не знаю, тоже будет видно, нет. Я туда залезть не могу. Потом посмотрю на камере. Еще раз вот так. Так, ну что, надо доставать поршня и смотреть.
Сейчас достану и посмотрим поршня еще. Так, ну достал я 2 поршня, потому что 2 остальных я не смогу достать. Маслосъемные залегли. Нет, не залегли, стерлись, наверное, просто. Задиров таких уж нету. Ну, здесь пролетало масло. Поршня интересная. Нет, маслосъемные не залегли. Вот тут задирчики. Не знаю, видно, не видно там. Должно видно быть. Тут ничего нету. Так. Здесь что? Да, маслосъемные. Ну, стерлись просто. И выработка в цилиндрах в основном. Так, что тут? И здесь задерживаем. Но не рукой. Ну, тут царапает. Так, ну а эти я буду доставать с двигателем поршня. Что-то пригорало тут, что ли. Вал тоже точить. Вал изношен. Вот такая вот беда бедовая с этим двигателем. Так, а что у нас? Стандартные. Второй. Двоечка он стоит. Вкладыши он задратые. Но задраты они грязным маслом. Так. Что у нас? Ладно. Буду завтра снимать. Если клиент скажет, ну, что будем делать с двигателем, раз такая пляска. Да, кольца не залегли, кстати. Тут интересные вот такие вот слив для масла. Интересно, я первый раз вижу такой. Вот. Может, даже из-за этого не залегли. Масса сливалась. Ну и они вот стерлись почти за подлицо. И поршень там, блин, болтался. Здорово, я ж, показывал. Короче, надо точить. Все менять. Поршневую менять. Ой. Блок точить. Тут тоже он все задратан. О, тут вообще страшно. Вообще страшно задраты. Ой-ой-ой-ой-ой. Это виновато масло. И видели же, как на головке, да?
Вот тут тоже что черное все. Так. Возможно бы он долго еще не отъездил бы. Так, ладно, я так собираю, чтобы все было в кучке. Неизвестно, сколько проехал двигатель. Вот. Ну, ездили на говняном масле. Хотя человек ездил в Сочи, ну, на юг. И ездил. Я еще раз говорю, была такая беда у него. Он на юге менял масло. И ему неправильно поставили фильтр. Он был с такой щелью и столько времени ездил. Заезжал на станции, ему хоть бы кто-нибудь сказал, что слушай, у тебя вот здесь щель, и туда сосет пыль, грязь. Причем это летом было. Сейчас зима. Я ему назад поставил, он говорит, даже двигатель тише стал работать. Но вот этот звон никуда не делся. Так что все, завтра снимаю двигатель. Выдергиваю, тут осталось, то он от коробки открутить и выдернуть его. Ну и буду разбирать дальше, мыть, чистить. И будем думать, что делать с блоком, с головкой, ну, с ГБЦ. Выйдет ли вообще блок под 0,5. И будем думать, что делать, как восстанавливать его. Двигатель хороший этот. Не корейский, он японский. Он хороший. Если даже не получится просточить на 0,5, можно гильзануть, ну, гильзы поставить стальные, и он вообще будет вечный. Чуть подороже выходит, но разница будет гильза, ну, будет гильзованный, но поршня будут стандартные, и они дешевле стоят, чем поршня 0,5. И поэтому, наверное, лучше гильзануть. Там, блин, выработка и задиры. Так что вот так вот. Не знаю, была запись, нет. Еще раз. Смотрите, как задрало шейки. Здесь вообще не работало. Ну, масляная пленка. Темная, как постель. Вот здесь вот разодрало он все. Вот здесь тоже драло, и вот здесь тоже не доставало что-то. Вот здесь вот вообще мощно разодрано. Здесь более-менее. Здесь вкладыш стоит. Вот это вот вообще жопа, блин. Вот это вот все разодрано. Чем, блин, когда, непонятно. И что еще? Ну, сама головка более-менее, клапана сгоревших нет, прогоревших нет. Менять вот ролики, все прокладки. Что еще? Трубка эта сломана, будем менять. Шкив надо брать, покупать, он разваливается весь. Так, сальники в комплекте есть, все есть. С поршневой будем решать, ну, что делать с блоком. Будем решать, потом все покажу, засниму. Вот, так что тут тоже все отмывать.
поддон отмывать. Всем пока. Всем удачи, всем здоровья. С прошедшим Новым годом, с Рождеством. Всем чистого неба над головой, здоровья. Ну и пока. Все, пока.